Меня зовут Адам. Ладно. Я родом из Чечни, чеченец по происхождению, по национальности. Республика Дагестан. Кабардинец. Товарищ. Хорошие люди, нагайцы вообще. Да, спасибо. Добровольно пришел? Нет. Ты отсюда поедешь как контрактник. Все контрактники ты поедешь. Или мы впаяем тебе срок. Выбирай. Контракт добровольно подписывал? Не. Контракт не продлевал и в пехоту отправили. В штурма. Мне сказали, поедешь на 5 лет учиться. Значит, обманули тебя. Да. 2-3 раза даже я сознание потерял. Я уже кровоистек, у меня вот это бедро все полностью разорвало. Вот это куртка, все полностью разорвано был. Вдвоем они спали, я их разбудил, выкинул автомат. Да. Не получилось их убить, тоже спят, да, как-то. Верю в Бога, я не могу стрелять безоружно. У меня рядом ни оружия, ничего не было. Поэтому так. Просто Это не стоит. угрызнение совести есть? Есть. Нет. Обращусь к кабардинцам, чтобы вот таких, как ты, не воспитывали. Только безмозглые не поймут. Манкурты могут не понять. Мы для проекта «Хочу жить» видео запишем, потому что русские не особо хотят менять кавказцев, чеченцев, дагестанцев. И в приоритетах оставляет русских. Можешь представиться полное имя, фамилия, отчество? Абсаламов Имран Асламбекович. Руслан зовут меня. Руслан, фамилия? Алиев. Алиев Руслан. Алексеевич. Ага. Замихов Аслан Гисович. По национальности кабардинец. Я Казахмедов Роберт Султанахмедович, Республика Дагестан, Табасаранского района, селение Сертыч. Тагиров Расим Усейбекович, 85-го года рождения. Хасбулат зовут. Я с Дагестана, с Кизляра. По национальности? Аварец. Аварец, да. А ты сам вообще родился где? Родился в Ногайском районе Дагестане. В Дагестане, Ногайском районе, да? У нас в Чечне тоже много ногайцев. Я знаю. Хорошие люди ногайцы вообще. Да, спасибо. Очень и набожные, и такие достойные. Когда Вторая Чеченская война началась, у нас очень много нагайцев. Вот все, кто есть, встали на помощь. Воевали очень достойно и погибали на этом пути. Откуда ты родом? С Республики Ингушетия. А каким образом вообще ты попал на чужую войну в Украину? Пошел на срочную службу. Прослужил 2 месяца. Мне предложили 2-3 раза предлагали писать контракт и уехать на 5 лет учиться офицером. Не соглашался. Потом в итоге подписал контракт. Не отправили никуда. Закинули на штурм. Подписывал контракт добровольно? Добровольно? Да, Угу. в Ростове. В Ростове подписывал? Да. Мобилизованный 22 года. Угу. Мобилизация пошла. Прямо в Дагестане или где-то в России? Дагестан. В Дагестане. Добровольно пришел? Нет. У меня не добровольно было. Я в охране устраивался. Мне надо было полигон пройти. Ношение оружия. Там, наверное, что-то не то пошло. Может, и То есть заставили тебя, да? заставили уже в Ростове. Я сказал, дай мне просто позвонить тому человеку, который должен был меня встретить. Я так изначально с Махачкалы ехал. Короче, на больницы или детские сады охранников. Или помощь какая-нибудь. Но не в войну, не в передок, не в горячие точки. Это вообще в мыслях даже не было. И мне такого предлагать даже. Ну, в Ростове, когда я сказал, я свяжусь со своим военкомом, и мне не нужны эти подписи. Мне вот так сказали, не подписывай. Я когда зашел, человек говорит, Алиев, подумал, у тебя 10 минут. Я говорю, да хоть полчаса. Я же тебе сказал, я не буду это подписывать. Я не по этой цели здесь. Мне не нужны эти ваши деньги. Я не контрактник. Ну, сам смотри, говорит, там 14 человек со мной ехали с Махачкалы. Ну, с Калмыкии, оттуда, с Ростова, Краснодара. Ну, Махачкаля собирались. Сбор там был у нас. Мне, говорит, твое дело это не нужно. Я не знаю, кто он был. В форме, галстук, все. Ну, сотрудник только в гражданском был. Или какая-то структура, наверное, была. Ты отсюда поедешь как контрактник. Все контрактники ты поедешь. Так он мне сказал. Или мы впаяем тебе срок. Выбирай. Мы все найдем для тебя, чтобы пришить на тебя. То, что ты не делал, даже я на тебя повешу. Ты надолго сядешь. Ну, серьезно мне говорил. А кто это, говорю, по нации кто был?
Русский. Это Русский, Ростове. да? Ростове. Контракт добровольно подписывал? Не. Насильно? Ну, добровольно так-то, ну, по терроризму чуть не раскрутился, поэтому я подписал. А так, что я сидел, с 19 года сижу. 3 года оставил. Понятно. А вообще по гражданке чем занимался ты? Тренировался спортом. Борьба, да? Как Борьба обычно, и дагестанцы тайский. же борцы все. Почти, да. Ну, я на тайский вижу. А вообще работа какая-то, профессия, образование? Не работал, если честно сказать. Образование 8 классов. 8 классов, да? Какого ты года рождения? 4-го, 2004, да, получается? Сколько тебе сейчас? 22. 22 года, совсем молодой. А как ты контракт подписывал? Можешь рассказать? Ну, на срочку попал на корабль. Я на корабле служил до 25-го года. Угу. И там уже контракт подписал в 23-м году. Ты добровольно подписывал? Да. А вот какая цель у тебя была вот добровольно подписать? Ты понимал, что ты на чужую землю идешь? Я тут, потому что я не хотел контракт продлевать, и все. В смысле, как что в контракт не хотел? Ты же его подписал? Ну, у меня контракт закончился после 2. Я на 2 года контракт подписывал. Дальше Я дослужил, я свой контракт на корабле дослужил. 2 года дослужил? Да. И? И контракт не продлевал, и в пехоту отправили. В штурма. Угу. А сколько ты успел повоевать вообще? Ну вот, с 22 года до 25-го, пока не попал в плен. 3 года, да? Какими судьбами на территорию Украины попал? Территория у меня боевое задание было после полигона. Бахмут привезли, с Бахмута уже нас выдвинули. Ну, по двоечке было, по 2 человека. Ну, утром где-то часам 10 первый пошел, отправили его. Ну, нормально, вроде дошел, он потом не отзывался. Мне надо было в сторону Константиновки, ну, закрепиться. Вот, там где-то около 900 метров с одного бомбика на другой надо было перейти. И я выдвинулся, вроде все чисто было, все хорошо, все по радиостанции, все по дрону меня вели. И в один момент я просто присел отдохнуть, ну, где-то там 200-250, наверное, я прошел по лесополосе. И начали уже бомбить, я уже понял, что там уже 5, 6, 7, Артиллерия, 10. да? Да, уже много началось. Около 20 же собралось там людей. И там Около 20 FPV-шек собралось? Ага. оптоволокно, ну, разные. Там уже все накрыли меня. В яме уже начали, там яма была. Единственное, что я на поле увидел, это сгоревший как блиндаж был. И там пару досок, которые остались сверху. Ну, взорвали, походу, или что-то. Я туда. И начали то спереди, то сзади уже кидать и взрывать оптоволокно. Все бомбить начали полностью. Я вот единственное просто, которая успела. Но я в один момент 2-3 раза даже я сознание потерял. Я говорю, я просто по рации сообщил, все, короче, мне что делать? Ну, я тебе ничем не могу помочь, который наш. Там уже сам смотри, что я могу тебе сделать. Я бронежилет оставил, остальное все то, что я могу, я уже кровь истек, у меня вот это бедро, все полностью разорвал, вот это куртка, все полностью разорванный был. Броник оставил, остальное все. Я автомат на этой стороне, эту руку вообще не мог поднять. Ребра, все. И этот дрон просто вот так присел, с ямы ко мне вот так зашел, слишком вот так повернулся, посмотрел на меня. Я говорю, что, глаза закрыл, все, говорю уже. И про себя Аллаху Акбар сказал. И она вот так развернулась, между голову 2 раза и улетел. И 2 зашли туда. Я уже одной рукой. Украинцы? Ну, сперва я не знал, кто, что, я не в том состоянии был. Угу. И меня вытащили. Нет, я встал, пока у меня кровь, пока горячая осталась. Я встал, вышел, я говорю, что будет, то и будет. Я и так уже 90/10, можно сказать. Я вышел на открытку и просто вот так начал ходить по той же маршруту, который я шел. Ни влево, ни вправо. И оттуда уже кричу, говорю, откуда голоса. И оттуда резко, короче,
Пригляделся, оттуда двое забежали, как взяли меня за руку и туда занесли. Внутрь. Я думал, все, они, оказывается, мне и помогли, перебинтовали, все. Украинцы, пацаны. Украинцы. Да. Они накормили, все, я себя в чувство привели, горячий чай, кофе, молодцы. Прям спасли жизнь. 2 дня я там был, все 2 дня они меня... То, что они кушали, я кушал. То, что они пили, я пил. Каким образом ты оказался в плену? С каких пор ты здесь сидишь? Сколько ждешь? 2 месяца как в плену. 2 месяца, да. А где тебя поймали? Направление Константиновка и Яблоновка. Ага. Понятно. А как вообще это происходило? Ну, блин, даже шло. Ну, вдвоем они спали, я их разбудил, укинул автомат дальше. Не понял я. Кого ты разбудил? Ну, украинцу. Украинцев? Ты к ним в блиндаж зашел? Да. То есть ты сдаваться пришел, да? Или Да как? не сдаваться, просто, ну, не получилось их убить, уже спят, да, как-то. Душа не легла здесь вообще. Здесь. Ну, яма была большая, мы там сидели. И, ну, птичка спалила, и начали бомбами закидывать нас. Вот сидим. С нами был офицер. Ну, не с нашей роты, короче, прикомандировали его к нам. И он говорит, типа, пойдемте штурмовать. Я говорю, не пойдем. Ну, я свое 2, говорю, никуда не отдам. Они со мной, говорят, пришли. Дальше делай, что хочешь. А, ну тогда все хорошо. Вот, будем сидеть. И нам говорят, типа, ну вот, выходите, бросайте оружие. То есть украинцы Да, на да. украинском, Да, мы сначала, ну я сначала не понял. Я был поближе к входу. И на русском сказали, типа, выходите, мы вас не будем убивать. Я бросил оружие. Я своим людям сказал, которые со мной заходили, бросайте оружие, снимайте все. Мы броники бросили, ну все посняли и вышли. Отношения те, которые ведутся с ихними командирами на Украине и которые ведутся с нами, командиры, это очень 2 большие разницы. Хоть и мы шли с автоматом на них, они нас приняли, покормили, чай дали попить, все дали. Все идеально было. Вот, если пришли бы они их и били бы, все делали бы. Отношения очень разные. Даже здесь отношения разные. С командирами, которые служат в России при части. Очень разные отношения. Тебя обещали не закидывать, правильно? Да, мне сказали, уедешь на 5 лет учиться. Значит, обманули тебя. Да. А были ли с тобой еще такие, как ты, чеченцы, там, пересекался ли ты с другими? Не было. Ты один был, Я один был получается. чеченец. Ты как попал вообще в плен? В каком районе? Ну, за Авдеевкой, Донецкое направление у меня было. Поселок там Очеретино был. Угу. Ранение было? Ну, да, я по ранению уже попал. 2 ноги, рука, поясная, там, ну, под снаряд попало. Там еще пулевое было. Уйти куда-либо я не смог. А те, которые меня взяли в плен, они просто меня забрали. И еще сказали, когда я просил, чтобы меня или оставить, что я вытеку, или обнулить там. Они говорили, я верю в Бога, я не могу стрелять безоружно. У меня рядом ни оружия, ничего не было. Поэтому так. Ну, это Украинец получится. сказал, да? Да. Верю в Бога, я не могу безоружного стрелять. Да. Видишь, какие достойные люди. Это история на самом деле. Да, на самом деле, я такой человек, который меня взял в плен. Я так как других особо-то не знаю. Для меня это как знак уважения к ним, короче. Видишь, какое благородство он проявил по отношению к тебе. Я 1000000% уверен, что русский бы на его месте так не сделал бы. От Всевышнего Аллаха я понял, что он, как истинно он милосердный, да, он смиловался надо мной, дал мне 2-й шанс над всем подумать, что прошло, что было, что не было, что я мог сделать, что я мог не сделать. Алхамдулилlah. Значит, Я приеду домой. значит, получил урок, получается. Приеду домой, я буду по-любому образование в исламе, в религии ислама я иншаллах пойду в любом случае. Тебе да. сколько лет? Мне вот полных 35. У тебя есть время, как ты говоришь, некоторые, алхамдулилlah, получили урок, вот как ты, мне это нравится. А некоторые не получили от этого урока, понимаешь, не извлекли из этого урока вообще. Но ты же ошибку свою осознаешь, правильно? Вот ты понимаешь, что это не твоя война или как? Что она тебе не нужна была. Украина где, кабардинцы где.
Все, что не происходит, все к лучшему. Поэтому Как-то неохотно ты отвечаешь, просто странно. Такое ощущение, ты вообще сожалеешь вообще о содеянном или нет? Что хорошего русские нам сделали? Для я, кабардинцев, что вот хорошее сделали русские? смотрите, я подписал контракт, я военный, и это моя работа. Все. И как это? Ты считаешь, это нормально? У каждого есть своя профессия. Это моя профессия, это моя Ну, работа. зачем и ты эту всё. профессию выбрал вообще? Ну, нравится мне. Как тебе нравится чужих людей убивать, что ли, на чужой земле? Хотел быть военным, вот стал военным. Ну и что стал ты себе здесь сидишь? Это нормально? Все может быть. Как все может быть? Объясни нормально, адекватно, как тебе сказать, логично, логичный какой-то ответ дай. Я от тебя никакой логики не вижу. Есть у тебя конкретный ответ? Я конкретный ответ ответил. Я военный человек. Я выбрал эту профессию. Это моя работа и все. Ну, в чем я благо на это? работе. Вот родителям нравится вот то, что ты здесь сидишь сейчас? Я не знаю, нравится или нет, но Ну, получается, если ты сейчас уедешь, и ты опять будешь продолжать свою профессию, да, приедешь опять сюда убивать. Или как? А что ты, если по своей профессии такой с такой идеологией, зачем ты сдавался тогда? я не сдавался. А что с тобой случилось? Взяли таблет и все. Ну, взяли, а что ты не до конца? Оружие было в руках или ты выбросил? Не было, да. Оружия не было? Я за водой вышел вообще. Все в подвале лежало. С моими 300-ми. И все. Ну, получается, ты без оружия, как по профессии же, без оружия не выходит за водой. Ну, я Что вышел. что у тебя за профессия такая? Тебя так учили? Военный. Я, конечно, в первый раз вижу такого наглого человека, называющегося мусульманином. Вот такого прожженного, такого пророссийского. Очень мне неприятно, конечно, такого видеть перед собой. Но я все-таки скажу вот на фоне, на твоем фоне обращусь к кабардинцам, чтобы вот таких, как ты, не воспитывали. Понимаешь? Чтобы вот таких сыновей не воспитывали. Чтобы были достойные сыновья, которые знали, кто их враг, а кто его друг. Понимаешь? И ты запомни, что Украина – это не твои враги. А ты вообще сожалеешь сейчас о содеянном? Вообще ты Конечно. понимаешь вот ошибку, которую ты допустил? Конечно. Насчет подписания контракта и насчет этого всего. А вообще ты про чеченскую войну слышал когда-нибудь? Русско-чеченскую войну? Слышу. Первая чеченская, вторая чеченская. И можешь ты вообще рассказать, что ты слышал? Ну, я вот больше всего слышал, что раньше была Чечня, но она не хотела с Россией. Хотела быть независимой, да, как Да. и Украина. Да. Угу. И ну, вот началась война. И вот когда пошли до Дагестана, ну, типа не дошли, не дали зайти в Дагестан. После того, как началась война, пришел Рамзан Кадыров. И ну, типа закончилась эта война. Ну, Путин подговорил Рамзана, чтобы присоединились, дал денег. И, ну, чтобы все обустроить, все построить и назад вернуться в Россию. Тут большинство я вот это слышал. Что убили своего отца. Ну, его отца убил Путин вообще-то. Ну, Ты же свою историю знаешь, то есть историю Дагестана, ну, своих героев. Да. Вот кого бы ты назвал из своих таких основных героев Дагестана, старых? Вот самая известная личность вот с первого раза. Имам Шамиль. Вот имам Шамиль, вот я ожидал это имя. Это везде. Они Это сами... же легенда все. Легенда из легендарных. Это легенда. Этот человек на самом деле, да, если вот задуматься, Имам он воевал. Чечни и Дагестана. Да, имам Чечни и Дагестана. Этот человек воевал для того, чтобы вот
Вот этого бардака не было. вот этого бардака не было, чтобы нас не гнали сюда на чужую войну. Меня когда плен взяли, даже говорили, вот, когда вопросы с Дагестана, он на меня смотрит, ты хоть здесь что потерял? Ну, эти русские-то понятно. Ну, ты хоть знаешь вообще, ты с каких кровей, говорит, это свое прошлое, ты хоть знаешь? Я говорю, знаю, но вот так попал. Я не виноват. Представляешь, вот украинцы все удивляются с этого. Вот как мусульманин, внутреннее состояние. Вот есть же такое понятие харам, халал. Ты же слышал такие слова? То есть Да, да, запрещено. да, конечно. Вот для тебя эта война, она как по исламу, перед Всевышним Аллахом. Вот отвечать же надо, мы же смертные люди. Совесть какая-то перед Всевышним Аллахом хотя бы есть. Может, это же нельзя, это же не наша война. Я не упрекаю, я просто чисто по-человечески хочу вот добиться и узнать, понимаешь, почему люди идут сюда вообще. Я из-за Мусульмане, денег пошел. дагестанцы, чеченцы, как? Я пошел из-за денег. У меня других причин не было, вот чисто из-за денег. Ну это же неправильно. Ну да, неправильно. А что бы ты сказал бы вообще молодежи, вот такой, как ты, вот пользуешь вот этим шансом? Нужна ли эта война вообще нам? Вообще не нужно. И вообще этот контракт тоже не нужен. Ну ты же понимаешь, что это вообще к нам никакого отношения не имеет, эта война, правильно? Да. Вот здесь такая ситуация, вот ты сказал, чеченцы хотели быть независимыми от России, и вся война вот по этой причине и начиналась в Чечне. Вот точно так же и Украина сегодня не хотела быть зависимой от России, а хотела быть отдельным независимым государством Украина. А русские этого не хотели и точно так же пришли на чужую землю убивать, терроризировать мирный народ, захватить это, вообще власть взять в свои руки. Что, слава Аллаху, им это не удается пока, алхамдулилlah, и не удастся. Вот точно так же вот они, как и с Чечней, поступили с Украиной, понимаешь? А что бы ты сам хотел сказать? Что сказать, Влад? Вот своему, пользуясь случаем, Не стоит своему просто вот дагестанскому народу, вот аварцам, даргинцам, братьям нашим, Я что бы всем ты пожелал бы? то же самое, что и ты. Просто не стоит этого. Вот я на себе это почувствовал, что она не стоит того, братья. Клянусь. Сюда приезжаю, просто они же ничего плохого тоже не сделали, например. Для нас Дагестан, они просто Это не стоит. угрызнение совести есть? Есть. Да. Оно должно быть. Есть какие-то пожелания? Желаю всем домой вернуться к своим родным. И живыми, здоровыми. И второй раз не возвращаться сюда. Правильно? Вообще. Хотел бы тоже обратиться к народу Дагестана. Дагестанцы, сегодня Россия в самом худшем образе хочет представить народы Кавказа перед всем мировым сообществом. До войны в Украине они нас террористами называли, ваххабистами, клеймовали нас разными именами. Сейчас они нас бросили на чужую войну, никому не нужную. И сегодня очень больно смотреть, когда каждый раз сюда открывается дверь и заходит дагестанец, мусульманин, брат. Затем выходит, встает, уходит опять чеченец вместо него, затем кабардинец, затем опять дагестанец. Мы действительно не хотели видеть здесь свои народы на земле Украины в качестве оккупантов. Это не наша война. Мы, по сути, должны были вообще на самом деле жить отдельно от России в государстве, которое называется Кавказ. Многонациональная и мусульманская страна. Но я уверяю вас, если бы мы были бы отдельным сейчас государством, у нас были бы свои традиции, свои законы, Россия бы не диктовала бы нам, где нам нужно воевать и против кого. Только безмозглые не поймут. Совершенно верно. Только безмозглые манкурты могут не понять. Те, которые тебя сюда отправляли, ты их тоже друзьями считаешь?
Нет. Вот я к этому и свожу все. Ты должен понимать.